Психолог Галина Кот. І дуже цікава тема для розмови. Але для початку давайте ж послухаємо дзвінок від нашої глядачки і тоді ми пояснимо, для чого ж нам тут потрібна Галина Кот. Я завжди у всьому підтримую свого чоловіка і допомагаю йому. Психоли проблеми. Воно, ніби й правильно, але якось вже дійшло до того, що я стала його сильним плечем, його стіною. Ну, тобто, я все за нього вирішую, допомагаю впорати з його проблемами. Але скажіть, а що мені робити зі своїми проблемами? Я вже просто втомилася бути для нього мамочкою. Скажіть, будь ласка, як мені змінити наші відносини? Отже, тема нашої розмови з Галиною Кот – як перевиховати чоловіка? Да, тобто, там глядачка жаліється, що він просто вже стає якимось таким чоловік-синочок. Угу. Ну, во-первых, я хочу сказать, что никого не надо никогда перевоспитывать. Это просто невозможно. Это а пустая это держи. трата времени. Нужно подумать, прежде всего, что ты делаешь Хорошо. не так. Спасибо. И знаете, еще Эрик Берн говорил в своей книге «Игры, в которые играют люди» да. о том, что в каждом из нас есть три роли, три составляющих нашей личности. Это ребенок, взрослый и родитель. Поэтому, если так сложилось в семейных отношениях, что муж играет роль ребенка, значит, жена с удовольствием взяла на себя роль родителя. Но тут еще нужно припинить и просувать ему сорочки, не знаю, возможно, еще что-то сделать для того, чтобы он стал более самостоятельным. Ну, конечно, если вы уже к этому приучили, очень сложно назад вернуть на другие рельсы, как говорится. Но, тем не менее, тут очень важно, чтобы даже в репликах, в разговорах, потому что если она играет роль родителя, то это прежде всего свод правил, традиций, которые передавался из поколения в поколение. Но это и, знаете, это критичность, это замечание, Родители вообще две роли. Я не знаю, у женщины можно спросить, какие чаще всего реплики у нее по отношению к мужу выражаются. Да. Дело в том, что есть родитель критический, и тогда здесь прежде всего будет критика, замечания, претензии. Ты все делаешь не так, опять ты разбросал вещи. Вот она возмущается, а сама идет и поднимает эти вещи. Угу. Есть родитель заботливо кормящий. Здесь очень много заботы, протекции, внимания, сверхвнимания. И, скорее всего, наша героиня – это женщина, которая родительская, в ней личность кормящая, заботливая. Ну, естественно, мужчине очень комфортно принимать, но поскольку я так почувствовала, у нее уже выражается недовольство, поэтому она уже тяготится этой ролью. Поэтому она, прежде всего, она должна перейти из роли родительской кормящей, заботливой мамочки, перейти в роль, ну хотя бы взрослого. Но так она же изначально, извини, начала эти отношения в, в таком формате. Значит, изначально ее это устраивало? Ну, вы знаете, если в семье устраивает, и кто-то из супругов берет на себя роль ребенка, а кто-то родителя, ну, значит, дальше они так и будут жить, и... но это их не должно напрягать. Mm -hmm. Но рано или поздно люди все-таки взрослеют, приобретают какой-то опыт. Но женщина бы нам не звонила, если бы у нее уже не было какого-то дискомфорта. То есть это, это изначально провели на жінки, по великому рахунку, что она допустила вот такие форматы взаимоотношений? Ну, наверное, да. Но вы знаете, ну, это вообще очень большая, глубокая тема. Вот о ЭДИПа в комплексе, о комплексе электро, откуда у нас закладываются отношения к матери. Но я должна сказать, что э, вот эти Рули. Really? родительское, взрослое и критическое, они вообще-то в каждом из нас есть. И э, в зависимости от того, с кем мы общаемся, мы можем быть и детьми, и родителями, и, и взрослыми. Если это деловое общение, то лучше всего, конечно, использовать роль взрослого человека. Если это семейные взаимоотношения, то тоже, знаете, рациональное холодное отношение взрослого человека может как бы нивелировать отношения ребенка, капризного, э, обидчивого. А если... Будете реагировать как э, мамочка, да, то есть так. как э, родитель то ребенок. А если так заголов взять, то это не нормально, если э, ну, женка вона в роли мамы, а человек в роли сына. Ну, конечно, не нормально. Женщина рано или поздно захочет чувствовать себя женщиной. Может быть, ей самой теперь захочется поиграть в роли ребенка. А этот мужчина в состоянии или поиграть в роли родителя? Это мужчины. Вы знаете, вот я принесла такую схему, вообще если мы будем говорить о взаимодействии, то есть... Да реплики. Вы такие понятные схемы приносите? Сейчас станет все понятно. Значит, смотрите, вот эти три роли у нас есть. Родительская, взрослая, детская, родительская, взрослая, детская. Если общаются родители на уровне родителя, это бесконфликтные взаимоотношения. Это идеально. Да. Любое не пересекающее взаимодействие является бесконфликтным. Ежели роли у нас пересекаются, если кто-то родитель, а кто-то ребенок, это уже напряжение, это уже конфликт. А взрослый со а взрослым что, что, плохо? Нет. Вот смотрите, родители... Родитель-родитель хорошо, взрослые-взрослые тоже хорошо, ребенок-ребенок тоже а хорошо. А родители взрослые. В одну а родительская взрослая я родительское взрослое, ну, это тоже является нарушением вот этой транзакции. Ну, То взрослого человека воспитывать начинают. Кто-то воспитывает. Взрослого же тоже, извините, свое самомнение, чувство собственной важности. А тот кто-то является для него родителем, значит, на это уходит. его. А родительское на наигерший вариант? А родительское? Ну, конечно. Потому что, ну, вы знаете, опять же, если в семье это с удовольствием принимается, эти роли, ой, дорогой мы ну купи, пожалуйста, папочка, ну купи мне, ну купи, ну хорошо, хорошо, дорогая. То есть, ну, это отдельный момент. Я, я не хочу сказать, что в течение всех с, всего дня они общаются именно вот в таких. Вот, ролях. Кстати, вы даже озвучили и расп, самое распространенный такое сейчас шуточный образ это папик и деточка. Вот когда да, взрослый да. мужчина заводит себе молоденькую девушку да. и по сути там выполняет в какие-то моменты такие роли, такие роли отца, да. родителя. Да. Это нормально вообще? Ну, вы знаете, мы не будем сейчас говорить нормально, ненормально. Если это есть в жизни, то оно есть, и мы mm -hmm. должны к этому как-то адекватно научиться. Чи я ще раз говорю: если в парі такие такі если им комфортно, если так, им комфортно ну значить, это їх судьба, та їх вибор. Я бы самі за это затинісуть ответственность. пані Галина. Якщо підсумовувати нашу розмову і відповісти наші глядачі на запитання, так ось вона запитувала, як перевиховати чоловіка, як зробити з чого не потрібно робити, щоб чоловік ось, ось не став мамочкиним таким. сыночку. Ну, я хочу сказать, что в начале, наверное, в самом зачатке взаимоотношений уже нужно как-то настраивать на определенные комфортные роли для друг друга или прочувствовать, какая есть роль другого. Если мы, конечно, из мужчины не хотим воспитать сыночку себе, а настоящего мужчину, то в данной ситуации мы сами должны быть взрослыми. Что можете порадовать вот этой женщине, начали дальше сделать в данный момент, сегодня зранку, как начать общаться правильно с мужем, чтобы он как-то менялся? А если он играет роль ребенка, так. то в данной ситуации она может ему подыграть. И сыграть тоже роль ребенка. Вот, знаешь, я тоже, я сегодня не выспалась, ну ладно, ну без завтрака останемся. давай еще поваляемся. Его надолго не хватит. И таким чином просто мотивировать его, чтобы он тоже брав на себя весь этот весь этот весь весь прежде Прішніго, взрослый чоловік, коли бере на себе значит, значить повзрослел. А з іншого боку, якщо вам комфортно бути в таких стосунках, то тоді перебувайте іграйте далі. Галина Кот, психолог, була в нашій студії. Дякую вам.